Добрий день, шановні діти та батьки. Ми продовжуємо дистанційне навчання. Темою цього тижня буде розібрати та записати пісню про сім'ю. А також це може бути пісня про бабусю, про дідуся, про батька, про сестричку, про братика. Свої готові домашні завдання ви висилаєте мені у приватні повідомлення у тій самій формі – один куплет та один приспів. Та будемо працювати над помилками. Бажаю всім гарного дня! Сколько песен с вами вместе пели маме своей родной. А про папу до этой песни не было ни одной. Папа может, все что угодно. Плавать, дэнс, спорить с басом, ляла любить. Папа может, может, чем угодно. Только мамой не может быть. Только мамой не может быть. Папа дом и дом исправный, вас горит и не гаснет свет. Папа дома вечно главный, если мамы случайно нет. Папа может а что угодно. Папа без своих басов двора любить. Папа может быть кем угодно. Только мамой не может быть. Только мамой не может быть. А у нас сегодня выпал снег. Он похож на зимнюю сказку. Рисовал мороз на стекле. Написала слово «папа». Папа, папа, я скучаю. Папа, папа, как твои дела? Папа, папа, умоляю, ты возьми с собой меня. Сквозь неведомые дали с нетерпением жду звоночка. Пусть тебя хранит твой ангел. Знай, что дома твоя дочка. Я на свете недавно живу, и истории знаю по книжкам. Но зато про большую войну я живые рассказы слышу. Есть на свете один человек, он всегда говорит мне правду, и в душе остается след. Остается со мной мой прадед, прадедушка, прадедушка, он всю прошел войну от Волги до самого Берлина. Прадедушка, прадедушка, он защищал страну, он защищал жену свою и сына. Прадедушка, прадедушка, он жизнь рисковал, чтоб опять запели в небе птицы, и стало небо голубым, и смех не угасал, и чтобы мне на белый свет родиться, и чтобы мне на белый свет родиться. Кажись, мама и тато, еще великая, годи пустуватый, кажись, вся семья. И дают поради бабця и дедусь, каже, брат, за тебе скоро я візьмусь. Каже, брат, за тебе скоро я візьмусь. Я не можу зрозуміти, лиш самі дітьми були. І кричали, і шуміли, і стрібали, як могли. А тепер дорослі стали, всі серйозні, мовчазні. Що такого не бувало, дружно каже, це мені. Бабусю дуже я люблю. Посміхнуся брату і станеться гаразд. А усі поради будуть про запас. А усі поради будуть про запас. Я не можу зрозуміти, ви ж самі дітьми були. І кричали, і шуміли, і стрибали, як могли. А тепер дорослі стали, все серйозно, мовчазні. Що такого не бувало, дружно.
кажете мені, щоб такого не бувало, дружно кажете мені. Золотий маковки церквій над рікою, земляника спілая з парним молоком. Я бігу по скошеній траві, а надо мною небо голубое высоко. Я еще девчонка лет 5, и радость моя поет, и счастье мое летит. Бабушкины сказки про любовь и отвагу, где добро и правда белый свет берегут, дедовы медали за Берлин и за Прагу, и весенний праздничный салют. Знаю, что все вместе мы народ, и радость моя поет, и счастье мое летит. Это все мое родное, это где-то в глубине, это самое святое, что осталось во мне. Это нас хранит и лечит, как Господня благодать. Это то, что не купить и не отнять. Это то, что не купить и не отнять. Лежит передо мной груша куча, но всем уже давным-давно известно, что в ней одно играть довольно скучно и совсем-совсем неинтересно. А вот когда со мной мои родные и самые любимые мне люди, я сразу забываю про уныние. И всегда так было, есть и будет. Будет день счастливый и чудесный самый, если рядом будут папа и мама. Буду я веселой, буду очень рада, если будут рядом сестренка с братом. А еще я буду бесконечно рада, если рядом дедушка и бабушка рядом. Ну а больше всех буду рада я, если будет рядом вся семья, вся моя семья. Меня всегда родной называешь, со мною хочешь ты все разделить. И ничего от меня не скрываешь, за тебя мое сердце болит. Ни человека нужнее и ближе, твой образ я сохраняю себе. Твою печать самой первой увижу, знала б ты, как люблю я твой смех. Сестра моя, твоя любовь со мною, сестра моя, ты очень мне нужна. Зная от всех бед, тебя укрою. На свете у меня лишь ты одна. Бабушка,